Ну, уже вечер. Нашли мы нашу кошку. На пальме. Давай, давай. Давай, спускайся. Сосиски принесли. Ух ты. Лазит здесь по пальмам. Давай, иди. Сосиски принесла. Ой, спит на ходу. Давай. Все, обед принесли. Слезай. По пальмам, по бунгало. Вот так мы ее ищем. Вот, пошла. Видит, уже сосиски положены. Не знаю, сейчас все съем. Сюда. Здесь уже солнце село, не видно. Но спрыгнуть же можешь. Да отойди, и он спрыгнет. Сосиски принеси ему, а, Катя? Вот, сосиски лежат. Карабкается дальше по пальмам. Вот он, вот он. Иди, иди. Да-да-да. Иди скорее, иди. Все, давай, спускайся. Она мне вот 19 лет она мне прожила. Иди сюда, вон слезает, слезает. Иди, иди, скорее, скорее, скорее. Иди, сосисочки вкусные. Иди, моя красавица, иди. На, и давай. Давай, кушай. А это кот. Кот, да? Да. Значит, кот. Как назовем? Вашка. Или Петр. Либо Федор. Либо Федор. Да кушай, кушай, кушай. Так, Федика, яйца убирай. Мы тебя ждали сегодня целый день, чтобы тебя докормить. Да. Ты обнаглел. Наконец-то спустился с пальмы. А мы как ждали-то? Мы так уже соскучились по твоему мяуканью. Кушала. Ну, ты мой золотой. Ты бесстыжий. Кушай, кушай. Макарошки его засохли. Я подобрала кошечку в два раза меньше. Ну, все, все, все. А, все равно орешь. У нас тоже бложки замучили. Ну, о, что шипишь-то? Беспокойные. Ладно, ладно.